Тема включила. Прическа 199 серия. Юпи! Здрасте, собака. Чешет мой. Чисто. Да. Ясно. Теперь надо треугольник. А теперь по-русски. Теперь надо Всё, я тут. Будет королева. Сегодня будет весна. Иди парикмахер. Красивее. Настоящий. И получается плюсный подъемник. Вот. Настоящего не есть. Настоящий. Настаю с ним в одежде. Молодец. Финальный вкусный в одежде. Именно одежде. Мишка из спальни. Душ. Будет такая вечная картинка. Теперь надо в эту паузу. Давай надо бы эту.
красота. Девочки, получилось. Нам парикмахер. Красивая девочка. И бантики. Королева победа. Ладно. Одеваем себе это. И спасибо. Есть. Вот и еще последний. Скоростный. Красиво отдыхаем. Такое получится. Конец тручной прически.